Ни хрена себе. Ну да. Ну, тут Husqvarna и есть. Вальбровский карбюратор. А крышка? А крышка? Это не этот, не 24-я Husqvarna случайно. Да ни хера ничего на нее. Не, ну тут Husqvarna просто. Тут не на ней, там где-то бирка должна снизу быть. Как Акирина такая. Что, глянь. Прокладки вот они. Ну прокладки-то то порубать можно, в принципе. Да. Ага. Ерунда. С картона. Добро разбирал. Не диафрагма, а именно это надо было в поршневую посмотреть. Ну да, это получается 24. А что у нас, почему у нас синяя? Да, примерно такая. Да не примерно она и есть. А еще дашь крышки? Да ебать, она и есть. Она и есть. А почему решили, что карбюратор отдрюкали его? Ну, бывает заводится, бывает нет. Бывает заведется проработки не будет. Ну, впереди Я там. решил, что не игла или прокладка. Да, серьезно. А сальник впереди там, посмотри. Не судьба была, что ли? Это поменял и как катушу. Зазор выставил. Да катушка что-то причем. Тарят искра, мол, такая-то все. Да какая такая искра? Как искра может быть какая-то? А то когда разбирал, что здесь Какая-то не все такая. прокладки порвал. Ну, видали, какая? Чудо какое. Поняли? Она и есть. И ПРСТ. Я же говорю, что вот. То есть, значит, ну, о чем карбюратор даст? Ну, вот здесь есть такой карбюратор. Она практически новая, эта коса. Вот это. Ну, я, правда, там вовнутрь еще не заглядывал. Ну, это на витрине просто болталось. Странно, синяя, да? Это система какая-то. А. Да. Такой, да. Там ничего нет, там клапаны есть, да. Да. Ну, и прокладочки порвались. Ну, прокладки-то рубануть можно, там не Ну, вопрос. я теперь понял. Я думал, может, есть, сразу взял без Да не, на нее ее не выпускают уже давно. Да, это первое. Вот, так что тут даже не знаю, что мы не знаю, что мы посоветуют даже. Мне посоветовали выходить. Это же карбюратор поставили. Рад приветствовать вас, друзья. Сегодня у меня вот такой мотокос. Вот обзор вот такого мотокоса, да. Ну, в общем, это 24C Husqvarna. Вот. Ну, то есть аналоговая такая же, точно есть еще более бюджетная линейка, партнер Колибри. Ну, они в принципе-то одноплановые получаются. Ну, в общем, как, это для Рокфеллера, а Колибри, в общем, получается как для, в общем, принц и нищий, одним словом, вот так можно сказать. Уже не буду говорить, что там для голодранца там, да. Вот, то есть многие конторы как бы запускают такие, знаете, фирмовые. Вот, они такую более бюджетную линейку, ну, с качества там особо сильно они не выпрыгивают. Вот. То есть есть элитные инструменты и есть попроще, можно сказать. Там потоньше, тут поуже, полегче. Подшипничек такой, знаете, как говорится, более такой, как, ну, не то, что там шарики подшипники квадратные, нет, конечно. Вот. Ну, ниже качеством, да, получается. Одним словом. Резиночка, как говорится, не такая маслобензостойкая, не такая, как говорится, более, ну как, менее надежная все. Болты тянутся. Вот. Свечка китайская, ну здесь чемпионовская стоит. Это наверняка, что здесь родная свеча, тут ее никто не выкручивал никогда. Это мне, в общем, подогнали мои, ну, в общем, знакомые мои, да. В общем, знакомые мне мои подогнали. Вот, с некоторых времен мои хорошие знакомые, они переезжали, она у них болталась, лет 10 она болталась, что-то ей косили, вот, и как я могу предположить, в общем, ее прикупили, за один вечер покосили ей 4 гектара, и она у них стала, вот, ну, больше 10 лет, в те времена, как ремонтировать, и где ремонтировать, главное, понятия не имели, вот, и она на витрине, я не знаю, как, ну, не могу сказать, как они с теми людьми разошлись, но во всяком случае она у них привисла. Вот у них тут праймер отгонил и так далее.
Вот. Ну, какое-то время она работала. Ну, попробуем ее, в общем, как бы оживить, завести и, в общем, ее посмотреть. Ну, и что-то я вспомню, как бы, по этим косилкам. То есть, ну, особо мне вспоминать по ним как бы и нечего. Потому что, честно говоря, они мне как-то по душе не пришлись, и я ни одной такой косы не продал. У меня на витрине она была в гораздо более хужем, ну, таком, вообще конченном состоянии. Ее на запчасти ее разобрал, да и все. Она у меня просто, можно сказать, сгнила на витрине. Вот. Как-то она не по душе мне сразу пришлась. Я ни одной не продал. У меня бак, по-моему, даже расколотый где-то валяется с нее. Из-за пробки, наверное, только и держу, что пробка может кому-нибудь понадобится. Вот это вот. А может он и целый этот бак лежит. Вот. То есть двигатель я разобрал, но вот я не помню, какая причина была, что я с двигателя продал. Вот даже поршневая, может, даже где-то у меня и лежит с нее. Даже нужно будет посмотреть. Вот. Ну, в данном случае здесь карбюратор оригинальный, шланги к нему не подходят, поршневая с виду как вроде бы даже и ничего. Ну, во всяком случае, с этой стороны. Что я там вижу? Нифига я там не вижу. Ну, вижу поршневая, беленькая и колечко. Вот, ну, карбюратор вот такого плана здесь идет. Вот вальбра непонятного фасона. Шланги уже поотгнивали. Галя, налейте кофе. Вот. Шланга уже как бы уже и не видно даже, как они выглядят. Вот. Но привод у него идет через праймер, как вы могли заметить. Праймеры у меня есть такие праймера. Он прикручивается вот к этому корпусу саморезиком. Вот. Ну, насколько я помню, они всегда были оранжевые. Откуда этот мужик с этой синей крышкой нарисовался? Честно говоря, даже затрудняюсь ответить. Сейчас посмотрим, насколько здесь бодрая искра и насколько, в каком состоянии здесь свеча. Почему они ее оставили, я так понять и не могу. Она вообще просто новая, сказать, можно так сказать, вещь. Вот. Можно сказать, что это, как говорится, невеста на выданье, одним словом. Откручиваем свечку. Ну, видно, что и косили. Но гарнитура вполне, катушка оригинальная стоит. Защита, ну так, чуть подзасранная. Не знаю, почему они ее не помыли, хотя у них в магазине автомойка была. Ну, в смысле как, они свою машину мыли, у них есть водопровод, был водопровод, во всяком случае. Все включено. Даже искра даже есть. Вот. Хотя свечу можно какую-нибудь посвежее поставить. Ну, в принципе, надо, чтобы завести, пойдет и это. Сейчас посмотрим. То есть, по причине поршневой там, я вообще никогда не помню, что вы меня спрашивали. Вот как-то спрашивали коленвал на нее. Вот, на эту косу. Вот я точно не помню, есть у них это, здесь обгонная муфта стоит или нет. Либо у нее сразу привод идет. А, у нее есть. Получается, как на штиле. Получается, 38, например, 40, 45, 50. Попробуем ее залить магарычи, попробовать ее оживить. Можно вас спросить? Спросите. Посоветуй, какую купить, а? О, да я ж такой совет не могу давать. Не владею. Вы работаете с ним, ремонтируете? Да, я только ремонтирую. Ну, я советы не даю, понимаешь. Какую хорошую? Любая будет хорошая, какую не возьмешь. За 15, хоть за 10, да? Да. Ну, она даже... Бензин лучше или этот, как его? Или электрический? Ну, я не знаю. Сами смотрите сами, вам виднее. Бензин лучше будет, да? Ну, я не могу советы, я не даю советы, понимаете. Я понял. Это не ко мне. Ну, я не знаю, там с друзьями посоветуйтесь. Что вы там, в тайге живете, что ли? Люди же есть вокруг. Я понял. Все, спасибо вам большое. Ну, предположительно, здесь что? Был сломан трос. Вот из-за того, что трос был сломан. Здесь напаяно. Они сами уже тут что-то паяли. Это предположительно. Вот. Ну, карбюратор здесь после очень длительной отлежки, честно говоря. Ну и как обычно, вот, я рекомендую как в данном случае. То есть прокачать его праймером, опустить его в бутылку с бензином, да. То есть, ну, сейчас продемонстрирую как. Вот.
То есть карбюратор, который очень долго лежал. Но здесь, конечно, уже ни шланг, ничего нету. Какая-то капельница, но это обратка. С какой-то авторучки, скорее всего. Вот. Ну, шланги здесь стандартно, знаете, как в Husqvarna они заводятся, в наглую, в бак прям заводятся. Почему именно так они делают, странно. Я, честно говоря, даже не догадываюсь. Вот. Но она просто в идеальном состоянии, просто новая. Просто новая. Даже не знаю почему, за счет чего это так. Они ее, может, продали раз, покосил, что-то не понравилось. Ее назад притащили и что-то другое человек купил взамен. Вот. Ну тут прям, что называется, пахнет Husqvarna от нее. Прямо нульцевая. Карбюратор. Ты фиг его знает, какой сюда можно поставить карбюратор. Вот. Ну здесь она стоит, как обычно, бак вот у них сделан. Да нет, крепеж очень хороший, кстати. То есть на этой крышке с обратной стороны прикручен бак саморезами. Какой же сюда шланг завести? Может поставить в стандарте. А, ну да, здесь же через праймер идет. Так, и так. В принципе, он тут не очень высоко расположен. То есть можно, в принципе, да. Ну вы поняли, да? То есть стандартную резинку сюда забацать. Что там, ничего там не отвалилось внутри. Да нет, чисто. Интересно, интересно. Интересно. Так, ну попробуем тогда. Во всяком случае, карбюратор нужно замочить. Но он абсолютно новый. Вообще абсолютно новый. Вот те времена, когда... С тех времен, с каких она висит, здесь даже, по-моему, бинты разного диаметра. Что мне так кажется. Визуально. Сейчас проверим. Нет, одинаковые. Вот, то есть таких ключей тогда не было в те времена. Знаете, лет 10-15 назад их не было просто физически. Вот, то есть поэтому его не регулировали и, судя по винтам, не разбирали. Ну, наклейки погоду на ней нет, конечно. Вот, просто с нее только видно, что это 24C. Ну тут и это понятно и без наклейки было, что именно так. Вот прокладка абсолютно целая, не разжеванная, то есть ее не снимали 300 раз, не устанавливали назад. Вот. Что можно придумать? Попробовать ее просто завести так, через праймер. Ну, в принципе, да. Сейчас я соображу. Вот. С баночки, например. Ну, то есть многим зрителям моя методика известна. Вот. А для гостей, например, ну и случайных зрителей, я повторю. То есть у вас есть, например, карбюратор, который остался, скажем, после наполеоновского нашествия, ну, привалялся у вас во дворе. Вот. И он вообще никакой, то есть он не протягивается. Вот совсем. То есть как бы диафрагмы все попересыхали, там, в общем, прокладки все, там, клапана, все попересохло. Вот. Берете смесь, ну, можно чистый бензин, неважно, в принципе тут объем небольшой. Вот. И опускаете его, да, шланг одеваете с какой-нибудь стороны, ну, с подходящей стороны, и опускаете его в эту. Вот. А можно даже и без этого шланга. Можно по короткой, даже одного шланга достаточно будет. И опускаете его. И начинаете, в общем, качать его. Вот. Ну, примерно где-то через неделю. Вот. Вам нужно будет отойти, что-нибудь покушать. Потом опять подойти. Вот так вот, вот, видите. Вот. И, короче, как, повторить манипуляции еще примерно 10 дней. За это время, короче, как, карбюратор у вас придет в нормальное состояние, вы похудеете, у вас пропоет изжога, перестанет потеть между пальцами на ногах, сойдут прыщи, ну вот, и отрастет борода примерно где-то до пупка. Вот. И заодно еще карбюратор вы, короче, выровняете. Ну, вот так вот, вы поняли, да? То есть он вообще никакой был. Этого, ну, как бы, вот. То есть на все ушло у вас 17 дней. Вот, вы кучу ништяков с этого получили. И, соответственно, нормальный рабочий карбюратор. Вот. Так, ну, эта смесь еще пригодится. Можно будет, ну, проверить какую-нибудь мотокосу на ней.
Вот. Что здесь я сделал? Вот. И, ну, вероятная причина того, что они ее не продали, или они ее продали, им вернули. Ну, может быть, в ремонт им просто ее вернули. Как вариант, просто в ремонт могли вернуть. Здесь очень что получается? Какая-то часть утерянная. Видите, как я тросик запустил славно. Вот. Ну, то есть кронштейн сделал и просто запустил. То есть раньше возможностей, конечно, таких не было, да? Вот. Чтобы, например, скажем, такой болтик найти и так далее. Тут, кстати, у нее интересно трос, трос фирменный, понятное дело, с артикулом. Но на нем нет рубашки. Понимаете, вот идет в пластике там внутри. Вот, он шикарно работает. Вот. И сейчас я его смонтирую, просто сюда поставлю праймер и попробуем, в общем, завести ее. Шлангочки я завел, это с бензопилы, это с мотокосы. Я чуть рассверлил здесь. Ну, буду надеяться, что она будет стоять надежно. Но дело в том, что двигатель практически новый. Он практически новый двигатель. Я даже не знаю, я схватился, что он завелся даже. Вот я после этого еще дернул его пару, он еще завелся раз. Вот. То есть полностью все оригинально здесь. Ну, за исключением вот этих двух шлангочков и этого, ну, изгиба. И тросик тут оригинальный. Ну, я немножко текстолит подработал. Я, кстати, кое-что нашел еще. Вот еще такая проставка у меня есть. И нашел еще почти в сборе двигатель, только почему-то без маховика. Или с маховиком, но без сцепления. Вот. Чем она хороша, вот, например, именно вот эта триммерная компоновка такая. Здесь стоит сцепление. Вот, инерционное. Вот. Во многих дешевых триммерах, там Хамелита, например, так далее, его нет. Очень неудобная вещь. То есть вы дергаете, начинает сразу вращаться, катушка начинает сразу вращаться. Вот в чем дело. Здесь же стоит сцепление. Вот. По-моему, так. Так, сейчас я быстренько подсоберу тут прокладочку, карбюраторчик сверху, корпус фильтра, это шлангочки закину. И попробуем завести ее. Пока с корпусом фильтра мутить. Все-таки шланг немного по фасону не подходит. Я все-таки это, знаете, ну... Поставил все-таки он чуть диаметром больше, завтра на опте куплю. Вот. Вообще, ну, по отзывам я, конечно, много хороших отзывов слышал. Ну, практически, не то, что много, а практически все они хорошие. Ну, у нас человеку свойственно идеализировать. Вот разные вещи. Это как бы, там, и хлебом не корми, что называется. Что-то тут закручено получается. Вот, то есть на короткую я собрал, прокачал. Вот. В принципе, он хорошо принимает карбюратор. Ну, это пальцем заткну. Вот, и все. Так, где у нас отверточка? Вот, то есть после отлежки заводим. Да, сколько там этой отлежки было? Наверное, просто пипец. Ну, видите, как работает. Да, кто бы еще так сделал бы? Вот, ну просто пальцем. Неудобно, да? Каким пальцем, каким. Она намолаживает. Это что-то у меня с глушителем, что ли? Ну, да я вижу, там глушитель проволокой, что ли, привязан. Да, что-то мутанули, хлопцы. Ну, кусочек проволоки торчит. Ну, с этим можно разобраться, кстати, глушитель, если он тут... Ничуть не могло такое случиться. Он просто не закручен, что ли. Да, блин, резьбу, что ли, избили на цилиндре. Вот. Ну, я как бы так ее не разбирал. Даже в таком случае, даже при таком шумовом давлении. Вот. А шумовое давление здесь для Австралии 79 децибел вполне нормально. Вот. Если кого не устраивает, может беруши взять в данном случае. Как бы так, хороший результат, а я реально с полверевки завела. Вот.
казына работает, конечно. Ну, надо будет разобрать, в общем, глушить это. Вот. То есть в данном случае получается как, вот у Husqvarna они все вещи такие. Вот вообще любые вещи вот такие, если что касается Husqvarna. Ну, с партнером, да, бывает иногда мутняки. Но с Husqvarna я никогда не встречался. Вот я бензорез, например, продавал, основа была 365-я Husqvarna, 372-я, там картер точно такой же, ну прям вообще, один в один. Задранная поршневая наглухо. Пацаны работали 2 лета им. Задранная поршневая. Заводилась она хреново. Когда-то тянула при прогреве хреново. Но они работали на дороге, укладывали камень и так далее. То есть пилили по полной. Вот. Точно так же с этой вещью. Я вам серьезно говорю, 10 лет, это я так скромно сказал. Лет 15 точно она у них валяется. Это просто мне они ее отдали. То есть карбюратор рабочий, соответственно, поршневая, там все. Ну, глушительно какой-то косяк. Либо он развалился, либо он отвалился. Вот. То есть карбюратор вот так прокачивается. Банку с бензином прокачали и все. Не надо его разбирать и диафрагмы менять. Ну это я, знаете как, это мягко говоря глупость. Например, фирменный карбюратор, ну, знаете как, сходу его взять и разобрать. Нет, я же говорю, в банку его прокачать. Вот праймерная система, чем она и хороша. Ну, я так думаю, что вот если, например, скажем, нет праймера, а прямоточный карбюратор, то просто в банку его опустить, пусть полежит. Хотя бы, ну вечер хотя бы, не надо, ну что у вас как. Если у вас что-то напрягает, вас ходите лучше таблетку от глистов купите, дешевле обойдется. Вот, если вас они торопят куда-то вперед. Вот, так что, ну, слышал про нее очень много, конечно, хорошего. Вот, ну, знаете как, от кого это слышал? От владельцев ЮПРСЦ, понятное дело. Кто ж будет свою корову, например, как говорится, это, ругать. То есть, Husqvarna 24C. Вообще шикарно. Я не знаю, это она у меня давно висит, кстати. Они отдали зимой еще. Вот, ребята мне ее. А это мне вот этот сподвиг. Кент пришел, карбюратор ему нужен. Прокладки. Я прокладки вырубил. Да ты че, ё-моё, там же, наверное, какой-то специальный материал. Я говорю, да. Я говорю, да. Вот. Я говорю, это ж там пергамент, это, говорю, наверное, с первого издания Библии, говорю, наверное, с него вырубали эту прокладку. В натуре уже, я серьезно говорю, пенсионер, может у него уже мозги потекли от старости. Вот. То есть все вращается, крутится, косится, как говорится. Вот. Что там, брехать не буду. Покосить дома, что ли, соседей понапрягать. Вот. Нет, ну его нафиг. И у меня вообще все покошено. Так что до свидания, дорогие друзья. В этот раз это была Husqvarna 24C. Вот. Ну, многие считают, что просто гениальная вещь. Но мне что-то она не по душе пришлась. Я как-то там не очень как-то так, ну, отношусь с сомнением всегда к таким вещам. Вот если сразу не пошла, лучше потом не напрягаться.